Когда в Таиланде несло матранго, возник хэштег «Помогите матрангу». И я знаю несколько артистов, которые с этого очень сильно сгорели. И один из них ты. Ты, по-моему, даже высказывался. Я не сильно сгорел, но, возможно, в моменте казалось чтобы так. люди занялись чем-нибудь полезным и важным действительно. Из этого всего лепят немножко какой-то кукольный театр, типа, знаешь, вот, что вот кроме артистов нет никаких людей, нет их родных, да, нет их друзей настоящих, которых ты не видишь, которые за кадром всю жизнь. Как бы, и это странно, ну, типа, ты такой, знаешь, как в этом меме, типа, а почему ты не поможешь тогда голодающим, я не знаю, в Африке в таком случае? Раз мы вот так вот можем все соединять, почему ты не поможешь в своей стране голодающим хотя бы, деревья не пойдешь посадить или еще что-нибудь сделать? Мне кажется, в такие моменты самому пацану точно легче от этого не становится, легче выйти из этой ситуации, когда вокруг тебя появляется вот этот огромный информационный шум, который еще подкидывает какой-то грязи в это. Я рад, допустим, что там люди действительно вышли на связь с ним. Я слышал, Гио Пика помогал очень сильно. Но это не значит, что люди просто из ниоткуда взялись, они как-то, наверное, были знакомы, еще что-то. Ну и как минимум классно, что им было не все равно. Мне, как бы это ни звучало странно, все равно. Я не боюсь там выглядеть в данный момент черствым человеком, жестким. Мне все равно не потому, что у меня плохое отношение к нему. У меня никакого отношения к нему. Я не знаю этого человека. Но я знаю людей с подобными проблемами. И я знаю, что таким вмешательством это часто не решается, особенно вмешательством абсолютно посторонних людей, которые учат тебя жить, учат, что тебе делать. Это так не работает. И поэтому вот этого всего еще смешнее, когда вот эти люди, которые не сталкивались даже с 0,5%, да, подобных проблем вообще, что делать с такими людьми, они такие, блядь, начинают учить, да, всех, типа, вот вы, почему не помогаете? Почему вы не помогаете?